Ранним утром над водной гладью стояла завеса тумана. Рассвет не спешил освещать землю, с видимой неохотой окрашивая небо на востоке. Звезд видно не было, не появлялись они и ночью. Утренняя дымка окружала доступное взору пространство. Долина забвения была окутана тишиной. Воды устланного туманом озера застыли в неподвижности. В их темных глубинах крылось что-то непостижимо могущественное. Каждая капля воды источала стихийную силу, что не относилось ни к дружественной, ни к враждебной. Стихии были безразличны те, кто обращал на нее свой взор. На высоком обрывистом берегу стоял человек, безыскусно облаченный в белую рубаху и матерчатые штаны. Неподалеку от него на траве покоился заплечный мешок, запасы еды в котором изрядно уменьшились за время долгой дороги. Кругом царило всеобщее безмолвие, словно навеянное кем-то извне. Это место как нельзя лучше подходило для размышлений. Мысли пришедшего к озеру путника были тяжелыми. «Если мы живем настоящим, то мое прошлое не имеет значения», — думал он. «но будто камень от него на душе. Мои светлые представления о людях оказались ложными. День за днем память возвращает меня к давним событиям, что хоть и задвинуты в дальний угол сознания, но безжалостно раз за разом встают перед глазами. Я отчетливо помню все, помню боль, пронзающую подобно острому клинку, помню слабость, помню все малодушие, от которого и по сей день хочется выть волком, помню ранящие слова и лживые речи, и когда я это вспоминаю, у меня опускаются руки. Время лишь слегка заглушает душевные страдания. Большего оно сделать не в силах». Человек с тоской посмотрел на раскинувшийся неподалеку лес. В предрассветных сумерках тот выглядел мрачно и угрожающе. Ни звука не доносилось оттуда. Тусклый пейзаж всецело отражал сумрачное состояние души. При виде него все явственнее ощущалась пустота. О чем мне сожалеть? Может, о том, что был не в меру доверчив? Но разве доверие не относится к добродетелям? Разве отношения не возникают на его основе? Не становятся крепче благодаря тому, что люди начинают больше друг другу доверять? Я никогда не открывался другим сразу, но, быть может, все же спешил с этим? Тяжело заранее понять, кто заслуживает доверия. Был ли я честен в своих поступках? Это один из немногих вопросов, на которые уверенно могу ответить «да». В то же время моя честность зачастую влекла за собой не лучшие последствия. Так что же, я должен был начать лгать, не договаривать и проделывать то, что называют идти на хитрость? Все тут же стало бы проще. Вот только этому всегда что-то сопротивлялось во мне. Тяжело и наказуемо быть слишком нравственным. Холодные воды озера манили, сулили покой и очищение от всех мыслей. Многим я пришелся не по душе. Отчего? Не выдержав постоянных разочарований, я ушел в себя. От мира невидимой броней. Мне сложно было принять, что окружающих так сильно заботит звон монет. Неужели человек был создан для того, чтобы своим существованием делать лучше по большей части для себя? Сколько же вопросов в моей голове? Путник вновь не мог прийти к каким бы то ни было выводам. Его мысли путались, и так было снова и снова. Пространное размышление, не приводившее ни к чему. Как же надоело бессмысленно предаваться раздумьям и вспоминать. Сейчас я прыгну в воду, и из моей памяти исчезнут все воспоминания.
Это так милосердно. Чистое сознание и никаких сожалений. Но не проявляю ли я слабоволие? Верным ли окажется мой поступок? Который уже раз человек стоял на распутье. Озеро, что лежало перед ним, не зря называлось водами забвения. Оно даровало могущество слабого, освобождение от воспоминаний. Сюда из века в век приходили отчаявшиеся и павшие духом. Эти воды принимали властителей и подвластных, могущественных и никчемных, богатых и нищих. Озеро не знало разницы между алчущими забвения. Выйти из него можно было лишь не помня себя. Влажная земля чуть приминалась под ступнями путника. Вокруг по-прежнему было таинственно тихо. Прыгну. Решился он. Неужели я столько дней шел сюда напрасно? В моей жизни и так слишком много было впустую. Вот бы только собраться с силами. По телу прокатились трепет и дрожь. Не стало сил ни на единое движение. Что со мной? Я боюсь того, что положит конец моим страданиям? Смешно. Ноги не слушались человека. Вместо прыжка у него получился крохотный шаг вперед. Дальше оцепенение. Не выйдет. Грустно подытожил он. Я бессилен. О, Создатель! Подобно молнии ударило путника прозрение. Он осознал, что несмотря на все лишения и удары судьбы, ему принадлежит множество приятных воспоминаний, радостных мгновений и ярких ощущений. В его памяти сразу возникло самое трогательное из них. Собака, весело виляющая хвостом и смотрящая на него глазами, что учили добром. В детстве они стали неразлучными друзьями, всюду ходили и играли вместе. Собаки, в отличие от людей, не способны предать. Он вспомнил свой бег по усыпанному колосящейся пшеницей полю, с разведенными в сторону руками, словно хотел обнять весь мир. Воскресил в памяти завораживающий блеск снежинок ясной зимней ночью. Эти воспоминания были ему по-настоящему дороги. А сколько таких еще? Сотни? Тысячи? Насколько я был глуп, что собрался все это забыть. Воспросил себя человек. Нужно скорее покинуть это место и жить дальше с тем, что у меня есть. Какими бы ни были воспоминания, все они принадлежат мне. В них мой опыт и мое достояние. Путник развернулся и хотел было направиться прочь от берега, но его левая нога проскользнула вперед с такой силой, что правая не устояла и последовала за ней. Он слетел с отвесного берега, сумев развернуться в полете и вцепиться пальцами в прибрежную траву. Обе его ноги повисли над водой. Напрягая руки, человек попытался подтянуться и выбраться наверх. Ему почти удалось. Трава не выдержала совсем чуть-чуть, оставив в его руках короткие обрывки, и человек сорвался вниз. Вот значит как. Вихрем пронеслось в его голове. Это мое наказание за сомнение и вновь проснувшееся малодушие. Ошибкой было уже то, что я сюда пришел. Падение вовсе не случайно. Тем, кто пришел на их берега, воды забвения не оставляют выбора. Выбирать нужно было раньше. А теперь остается забыть. Забыть? Забыть. А если тебе нравятся истории, что я нахожу либо мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если хочешь смотреть новое видео первым, не забудь бряцнуть по колокольчику. Всем удачи и пока-пока.